Всем привет! С вами Катерина и канал Hobby Fun in Japan. И сегодня мы прогуляемся на Шинджику. И, конечно же, цель прогулки не просто оценить модный райончик, а посетить выставку Gundam Next Future. И вот ее первый признак – голова самого первого Гандама Садайбы. Но не буду здесь задерживаться и сразу пойду дальше. Как я уже сказала в начале, в этот раз Gundam Next Future проводится на Шинджику, и под место проведения был выбран огромный холл здания Санкаку Сумитомо Билдинг. И знаете, выбор места понять можно, ведь для того, чтобы установить столь огромную конструкцию, требуется соответствующее количество свободного пространства. А если посмотреть на карту, то в этом только убеждаешься. Кстати, вход на мероприятие абсолютно бесплатный, и при этом каждому посетителю дают специальный набор фаната. О содержимом я расскажу чуть позже, а сейчас просто покажу фото рекламного плаката на эту тему. Перед входом нас традиционно встречают огромные статуи разных мехов из вселенной Гандам в масштабе 1 к 10. Не то чтобы это было что-то новое, но смотрится все равно круто. Вот только Аэриэл из «Ведьмы с Меркурия» тут, наверное, лишний. На мой взгляд, стоило бы лучше поставить Фридома из грядущего фильма или же Лагандам из Metaverse. Но едем дальше, и следующая остановка – это специальный круговой зал с проекторами, в котором нам показали небольшой вступительный ролик о создании Gundam Metaverse. По сути, это что-то подобное тому, что было в аниме Gundam Build Divers, а именно Bandai, похоже, очень серьезно взялся за создание среды виртуальной реальности по вселенной Gundam. Не знаю, что у них выйдет в будущем, но реклама смотрится впечатляюще. Говоря про Gundam Metaverse и ее схожесть с технологиями Gundam Build Divers, нельзя не отметить специальный стенд, демонстрирующий текущий статус данного проекта. На нем представлены два кресла виртуальной реальности и сканеры моделек роботов, чтобы как в аниме отсканировать их и после использовать внутри игры или метавселенной в том виде, в котором их собрал моделист. И несколько таких счастливчиков, выигравших лотерею, смогли принести сюда свои модельки и проверить, как же все это работает лично. Хотя, как мне кажется, данная система находится еще в очень зачаточном состоянии, как и VR в целом. Так что до каких-либо полноценных сражений на собственноручно собранных роботах пока еще очень и очень далеко. На текущий момент реализовано только сканирование с быстрым переносом в 3D-среду, но о подвижности таких отсканированных роботов пока можно забыть. Так что они просто красиво устанавливаются в ангар, и на этом, по сути дела, все. Рядышком, кстати, установили прототипы системы сканирования Gunpla, и Bandai Namco решили скооперироваться в этом направлении с компанией Sony, так что я более чем уверена, как минимум в частичном успехе этого проекта. Ну и так как пока что нет никаких боев с участием моделек, то вместо них нам просто показывают небольшой заранее обработанный 3D-ролик. Но, думаю, хватит про метавселенные. Перейдем к выставке в общем. По сути, она разделена на несколько частей. Первая из которых это аллеи и стенды с моделями и персонажами из упомянутых ранее Gundam Build Divers или Fighters и связанных с ними сериалов. Ну и это как раз таки неудивительно, ведь скоро выходит новый мини-сериал Gundam Builders или Gundam Build Metaverse, название разное в зависимости от региона. А вот удивительно как раз то, что с недавних пор эта компания распространяет свои сериалы на YouTube и делает это совершенно бесплатно. Но давайте уже перейдем в главную локацию. И, к сожалению, тут особо снимать нечего, кроме разве что огромных плазменных мечей, которые сделаны из пустых ледников, которых, кстати, в этой конструкции использовано аж 4000. Как и год назад, эта инсталляция символизирует экологичность производства и то, что все ледники с определенного времени могут быть переработаны в новую Gunpla. Также в главной локации есть большая сцена, которую снимать, к сожалению, нельзя из-за частых выступлений айдолов и других знаменитостей и презентаций текущего состояния разработки метавселенной, которую мы уже видели. Ах да, еще тут был очень гламурный Заку. Конечно же, имеется и место, где можно было сесть и собрать модели, но там тоже нельзя было снимать, так что просто покажу только свою фотку рядышком с ящиком для отработанных ледников.
Что ж, посмотрев все, что можно, я пошла на выход, где меня ждал сюрприз. Ведь не зря на плакате, кроме героев из Witch from Mercury и Gundam Build Metaverse, изображен Кира Ямато из Gundam Seed. Так вот, этим сюрпризом стал огромный туннель, соединяющий выход и центральную локацию. Он полностью посвящен вселенной Gundam Seed в общем и новому фильму Gundam Seed Freedom в частности. Правда, по непонятным для меня причинам организаторы запретили снимать видео в этом месте, так что материал собран в основном из фотографий. Но так как в видеоролике не передать все многообразие стендов, то очень рекомендую заглянуть в описание и посмотреть полный фотоотчет, который я выложила в своих соцсетях. Говоря в общем, могу сказать, что вся территория, посвященная фильму, была полностью заставлена огромными плакатами, ростовыми фигурами и, конечно же, новыми и старыми модельками. Конечно же, на фоне всего особо выделялись новые Immortal Justice Gundam и Rising Freedom Gundam, но и более старые релизы ничем не уступали. Ну и как вишенка на торте, Banpresto анонсировали новую линейку призовых фигурок, исключительно по Gundam Seed. Так что поклонникам сериала теперь есть чего ждать. Вот я и вышла. Но, окидывая взглядом всю эту выставку, я так и не поняла, зачем ее сделали. Точнее, конечно же, поняла, но реально организовать все можно было и лучше. Но и магазина как бы немножко не хватало. На фоне жесткой нехватки моделей, из-за которой на полках магазинов осталось только Witch from Mercury, специальный мини-магазин с новыми моделями на выставке был бы очень кстати. Ну да ладно, пойду наконец поем и покажу вам заодно, что же мне такого дали в фанатской сумке в самом начале. Итак, пришло время этого великого открытия. Первое, что мне попалось, это тематическая закуска, причем настолько, что даже лицензионный стикер к ней прилепили. Рекламный буклет к новому фильму Gundam Seed Freedom. Ну, тут и так все понятно. И специальная карточка, которую, кстати, можно использовать в новой серии игровых автоматов по вселенной Gundam. Бандай не был бы Бандаем, если бы не выдал ее. Мини-листовка с рекламой новых моделек. И еще вложили наклейку на подставку. Так что, если вы соберете робота из Gundam Metaverse, который выйдет только через полгода, то у вас уже будет чем его украсить. Еще дали специальный буклет, посвященный Gundam Next Future, и рекламу новой айдол-группы, которую Bandai продюсирует как девочек, которым нравится гампла. Но, судя по всему, пока ничего из этого не выходит, даже несмотря на обилие рекламы, а их немногочисленные концерты не собирают даже 1000 зрителей. Но вернемся к содержимому пакетика, и следующей позицией станет артбук, посвященный десятилетию серии Gundam Builders, частью которого как раз и станет Metaverse. Ну и, конечно же, главный трофей. Это моделька Gundam RX-78-2 из серии Экопла, то есть из переработанных ледников. В общем, как-то так. На этом все. Всем пока и до новых встреч на моем канале. И не забывайте подписаться, впереди еще много интересного.